Невідомі намагалися захопити Донецьку обласну державну телерадіокомпанію. Нападники під'їхали на легкових автівках та зчинили стрілянину. Проте їм гідну відсіч дали правоохоронці. Власне, сам напад стався на початку 12-ї години дня. Постраждалих немає. Тим часом робочий процес не припинився. примерно в 11 часов 16 минут была совершена попытка силового проникновения на территорию Донецкой областной государственной телерадиокомпании. Благодаря сотрудникам правоохранительных органов эта силовая попытка была успешно отбита, за что я скажу искреннюю благодарность тем людям, которые, в общем-то, защитили областную телерадиокомпанию, сотрудников предприятия, ну, я скажу, государственный эфир в Донецкой области милиционеры или это бойцы спецподразделения действовали так, как должны действовать, отражая вот агрессию, вооруженную агрессию. То, что это была реальная угроза, это мы все видели. Это были вооруженные люди в масках, автоматическое оружие. То есть существовала реальная угроза и, в общем-то, к счастью, все закончилось благополучно. Ни люди, ни техника не пострадали. Предприятие работает стабильно, ну, если это можно так говорить о стабильности в этих условиях. Спевробитники телерадиокомпании очевидцы подеи рассказывают наступное. Находился на рабочем месте, увидел сначала с одной точки, что подъезжает четыре машины. Начали стрелять уже к подъезду, к телецентру, то есть еще не заходя на территорию, они открыли стрельбу. А, люди были в балаклавах, а, в медицинских масках. А, дальше а, я переместился вот, и увидел, как они уже... А, а у одного даже был гранатомет из нападавших. Вели себя очень агрессивно, но очень слаженно. То есть у меня сложилось впечатление, что это подготовленные люди. Это, то есть не Николай. в течение трех минут, около трех минут приблизительно где-то все это действие длилось. Открыли огонь, но судя по тому, что получили предупредительные выстрелы воздуха со стороны работников милиции, спецназовцев, не знаю, как их правильно называть, быстренько скрылись назад. Находился в этот момент в помещении, Судя по звуку, думав, что это ну, не бойові шуточные. Ну как показали експертиза, что патрона бойові? А от люди, які мешкають у будинках поряд, сильно налякані та бояться відкрито говорити про те, що відбулося. Я бачила, как з джипа вискочили люди з серебряний джип і начали стріляти. Я видела просто в окно. У нас бокової. І, все, я більше не і двоє машин ще две машини було, дві іномарки і серебриний джип. Угу. Вот. Сильно испугались? Да, сердце забилось Саш, подожди, не выходи Ну, испугалась, как испугалась Я хотела выйти, но муж меня задержал схватил, чтобы я не выходила Говорит, там с вдруг пуля или что Но в окно мы все видели, как они подъехали Как начали сигналить машинам, ворота были закрыты Их не пускали, они сигналили А потом выскочили начали стрелять Представники правоохранительных органов ситуацию комментируют следующим чином. Подъехали на трех автомобилях лица в униформе, у которых было два автомата Калашникова. С целью оказания психологического давления на бойцов Беркута, которые находились там в количестве примерно 30 человек, данные неизвестные лица открыли стрельбу в воздух. В ответ Беркут также открыл стрельбу в воздух. На поражение ни одна, ни другая сторона выстрела не производила. На этом все и закончилось. Неизвестные сели в три автомобиля, на которых приехали и уехали. Данный факт тоже в настоящее время сейчас будет несен в ЕРДР. Но уже статья 341, 341 главного кодекса «Захват зданий». Поскольку не, не, сам захват не состоялся, Пока кваліфоркакушення ще правда ми змушені констатувати, що далеко не всі кулі нападників полетіли в повітря. Між іншим, проросійські активісти збиралися захоплювати донецьке телебачення ще в неділю. Хоча яке саме тоді ще не було відомо. Принаймні, заклики щодо цього звучали після того, як в їхніх руках опинилася Донецька облдержадміністрація. Відповідні коментарі з'явилися також в мережі інтернет. Сергій Молодко, В'ячеслав Ведичанський, спеціальний репортаж.